Симбочка, идем домой, потому что только что здесь лиса пробегала. Я не знаю, она охотится на котиков или нет. Но, судя по всему, курочку она здесь у нас что-то с ней сделала, судя по тому, что было очень много перьев, а курочки не было. Поэтому лучше идем домой, а? Серый вон уже погнал домой, испугался. Идем, Симбочка, давай я тебя возьму, и мы пойдем домой, мое солнышко.